Я уверен, что многим людям очень хочется иметь в доме камин, особенно длительного горения, а возможности такой не имеют. В этом видео вы узнаете, как сделать своими руками из подручных материалов камин-свечу, который будет радовать живым огнем. За основу самоделки возьму старую керосиновую лампу. В ней уже давным-давно керосин выветрился и стекло потерялось. От топливного бака горелку откручу и посмотрю, как сохранился фитиль. Сам фитиль оказался живой, и даже барашек, протягивающий его, в полном рабочем состоянии. Держатель стекла откручу, он больше в дальнейшем не понадобится. Так как горелка в порядке, топливный бак заправлю керосином, он очищенный и не такой вонючий. Горелку на бак накручу. Барашком максимально фитиль вниз опущу, чтобы он быстрее керосином пропитался, и немного вверх подам. Для лучшей пропитки лампу потрясу. Теперь понадобится большая жестяная банка, или, как у меня, сушилка для столовых приборов. На дно сушилки керосиновую лампу нужно поставить, и по обыкновенной консервной банке необходимо сделать замер по верхнему бортику. Маркером вокруг банки нужно нарисовать черту. По нарисованной черте надо вырезать вместо керосиновой лампы вырезанную банку нужно поставить. Фитиль подожгу и проверю, как он горит. Чтобы не коптил, фитиль нужно немного подтянуть. Все отлично работает. В сушилку лампу установлю. Керосиновую лампу по кругу обложу небольшими камнями. Самодельный камин готов, пришло время его поджечь. Теперь у меня в доме живой огонь есть. И как положено, красиво оформлен, с камнями. А изготовил я этот камин, не применяя сложных инструментов. Проявил всего лишь немного смекалки и фантазии. Кому такая хитрость идеи для самоделки была интересна и полезна, оцените лайком, не забудьте подписаться. Всем удачи, пока!